Ой, вы развратничаете. Привет, ребят. Меня прям так зацепило. Мы сразу же будем продолжать. Сейчас я глотну водички. Мы сейчас пойдем, нас там ждут. Там эта женщина, кстати. Перезарядить не надо. Пульку-то одну вставим. Мы умные. Окей, прям сразу с револьвером выходим. Блин, страшно. Я же с волками ни разу не встречалась. Запись идет? Идет. Звук идет, идет. Метки вот тут к амбару. Вау, как круто, ё-моё. Я имею в виду, что тут можно посидеть, пожарить. Так прикольненько. Давайте осмотримся. Хороший домик, хороший. Метки они, скорее всего, делают для того, чтобы... Во-первых, зачем вам сено? У вас нет скота. Камень. Качели, кстати, снова про детей. Дамба. Нам не в дамбу надо, да? Лучше не будем пока весить, его не надо. Метки, вот, чтобы когда такая была метель, которая меня даже перебивает, вот. Чтобы даже во время метели можно было понять примерно, куда идти, где лес, как-то, знаете, чтобы не потеряться. Так, это умно, люди тут сколько уже живут. Конечно, они все это продумали. Холодно, ни хрена она у меня Она у меня голая же! Так, это она умная все сразу одела. Все, окей. Я без ботинок прошла. Нужно спешить, офигеть, меня просто... Я стрелять что не умею. Я, наверное, зря, да, потратила патроны. А где метки? А, мне надо ее спасти отсюда, да? Ай, зачем я зажгла фаер? Ух ты. Где он лежит? Ты что, смеешься надо мной? Алло? Это ты? Молли? Она самая. Прости, что сбежала, но просто не могла рисковать и ждать. Одна из этих тварюк все-таки залезла в бар. Послась чудом, оказывается, прошлым летом осталось здесь слуг. Совсем забыла. Ладно, об этой мрази я уже позаботилась. Молли, я была в вашем подвале. Ясно. И что? Я нашла там тело. Черт. Молли, кто? Кто это? Тебе лучше не знать. Это не твое дело. Я же сказала, это не весь мои дела. Это не твой бизнес какой. Подумал, договориться. Листовка и приглашение на какое-то городское собрание. А сам город, похоже, где-то недалеко. Если Маккензи удалось выбраться... А, мы то есть сбежали. Да, мне нужно было тогда точно осматриваться. Осматриваться, все подбирать. У меня же ружье, нафига она стреляла из лука? Повязка, антисептик. Ну, походу, сейчас будем сбегать, да? Ну и ладно. Так. Я тут интересно, если бы шмотки не подобрала, так убежала, норм было бы. Спальный мешок. Бронзбой. Сейчас мы прям так на сене поспать можно. Кровать! Нифига себе. Так, опа, бревна. Сейчас реально покайфуем, поспим. В тепле. Так. А что, реально спать? Рядом с трупом волка? А почему я его освежевать не могу? Ну, типа нечего. Еще дрова. Вот что-то было вот здесь. Вот я видела, что зеленое. Так. Ай. Брось. Так, ну теперь его не достану. Печально. Давайте согреемся, нам очень холодно. Топливо. Ну ладно, мы тут в тепле. Если не получится даже разжечь, ничего страшного. Типа, еще раз попробуем. А вот если мы будем на улице, тогда нам нужно вот горючим воспользоваться. Не удалось разжечь. Еще раз пробуем. Вот если на улице это делать все в панике и в такой же холод, то да, лучше использовать горючее. Пока у нас все пусто.
давай, огонь. Пока мы с голыми руками ходим, так сказать, лучше лишнее не тратить. 3 часа. Спать она не хочет, поэтому сейчас просто погреемся. Или поспим часик так. Почему бы нет? Я вот зря патроны потратила, наверное. Можно было, наверное, 1 раз даже выстрелить. Давайте перезарядим. Можно было 1 раз выстрелить. Блин, у меня всего 7 патронов. 6 патронов. И еще обойма, да? Обойма и 6 патронов. Надеюсь, так. Так, ну уже, блин, 3 часа зря. Давайте воду приготовим пока. Зря я так много потратила, но... Ладно, зато воду погреем. Возьмем. Еще вода давайте. А мне сейчас куда? Мне обратно к ней переться? Что-то я не очень поняла. Наш план дальнейший. Так, давайте выпьем. И еще одну приготовим. Там можно за окном. Темень. Здесь не горячее. Так. Задание. Найдите того, кто поможет вам покинуть отрадную долину. Идите теперь пути Томпсона. Блин. А почему нельзя взять этот бочек? О, факел сейчас возьму. Опа, класс. А почему он наполовину только горит? Пошлите, пока не сильно темно. Так, далеко кто есть его? Вот так вот. Тоже ходит рядом. Хорошо, он теперь закончился. А мне куда? К ней обратно идти или что? Так непривычно то, что здесь типа это ровная более-менее поверхность, а не вот эта вот шляпа, которая была последние 50 серий у нас. Где просто гора на горе. Я не знаю, куда... А у нас карта есть? Опа. Откуда на это что строение одно какое-то? Нам туда, что ли? В ту сторону. Да ё-моё, вылезет из этой точки. Ну, походу, да, на дорогу как минимум вылезем сейчас. Не туши! Да я не хочу тебя убивать, не подходи ко мне. Ну погнали, волчара. Давай. Давай. Ай-я! Вот только-только вылезла, блин. Так, из-за меня пострадали кролики. Ну ладно, главное, что не я. Да, нам тут по дороге идти. Ладно, просто мы идем с Фаером. Единственная женщина в этом городе, считайте. Почти. Вообще беспалевно очень все. Так, могли с этой машины спрятаться. Только Кёра нет. Печалька. Так, газетку. Нам сейчас все нужно. Мы сейчас пустые. Сейчас не тот Маккензи, который просто богат всем, чем можно. Так, у меня только 1 Фаер остался. И 6 патронов. Адреналиновый мост. Странное название, конечно. Ну ладно. А это что там, камни? Морж спит. Трупак. Тюремщик. Твою ж мать. Латочка, спасибо. Не похоже. Или это кто вез их? Судебная записка тюрьмы и черный камень. Кому? Офицер Грей. От кого? Заместитель комиссара округа Стивенс. Перевозка для черного камня. Мы уже подготовили достаточно людей для перевозки заключенных. На Великом Левите всегда плохо здоровыми и погоды. В этом году, говорят, будет еще хуже. Давайте постараемся выделить побольше людей, чтобы вы смогли в любой момент среагировать на ситуацию. Как вы знаете, с этим сбродом придется повозиться. С уважением, Стивенс. Ладно, возьму.
Больше у меня ничего нету, да? Осмотрите окрестность. А, тут еще, блин. Он дом решил осмотреть, ну ладно. А, кровь, да, идет кровь к дому. Давайте осмотримся. Может, найдем тот, кто его убил. И этот человек, наверное, очень добрый, и нас не убьет. Там вы такие, типа, зачет надо там это. Не на точку оставил. Еще одно тело. Записка осужденного, испачканная кровью. Я тут кровью истекаю, пока жду, пока пишу это. Мне недолго осталось. Вот же трусы. На меня набросились. Что-то, а потом укусило. Не надо было идти за Мэтисом. Он плохой лидер. Не верьте ему. Домой он вас не приведет. Мэтис, окей. Мэтисом не будем верить. Под дверем дрова. Уголь, труд. Все, хватит. Тут пусто. Батончик. Фаер. Стрела зачем-то. Все? Еще дальше осматриваться. А, мы покровить? О, нет, нет, нет. Давайте осматриваться. Просто реально после вон той локации, в которой мы кружили, туда-сюда ходили. Али. Наконец что-то новенькое. Зайчики. Это что за камень такой? О, ладно. А, это корень дерева. Никуда. На гору вылезать, ты смеешься. Никто оленей тревожить. Ладно, я чувствую себя не очень, так сказать, безопасно, но пока особо волки нас не беспокоили. Вон там, кстати, ходит, походу, один. Еще вот какой-то домик, надеюсь, нам не придется переться. Мы могли просто идти по дороге. А мы нашли тюремщика. Ей стало интересно, кто судил тюремщика. Конечно. То самое дело, которое надо делать девочка, которая ищет выход. Так, надо поспешить. Она почти очень сильно мерзнет. Прям вообще невероятно мерзнет. Так, не на эту гору. Зачем-то она решила туда пойти. Не поняла логики, ну ладно. За женщину все же играем. Чтобы труп найти? Ты как почуяла, что тут труп? Или у меня какие-то следы крови не сгенерировались? Жестоко. Кто-то ходит и убивает, кстати. Ну, чтобы меня тоже не пострелили. Приличные ботинки, давайте заценим их. Пустая банка. Шоколадка. О, нет, газировочка, не шоколадка. Свет, как-то свет странно стоит. Сейчас прочитаем записку, секундочку. Как будто так получше. Записка осужденного. На нас открыли охоту. Что ж, неожиданно. Мы должны были отрываться от фараона. Еще он по дороге. Не зевайте, иначе он нам с ним выбраться. Меня это пугает. Здесь это ему не нужно уже. Так, конечно, это ему не нужно. Меня пугает то, что здесь где-то ходит какой-то человек, который стреляет в людей из лука. Почему не светится? Чего это? Не могла быть погода плохая, типа. Холодно, да. Ботинки. Они хуже, но они... блин, давайте ладно, пока ставим. Так, носки. Вот эти носить будем, потом порвем. Ты куда сняла? Теперь куда? Туда. Ладно. Сходим, это, убери. Давайте про этих осужденных узнаем все. Она мерзнет, мне это пугает немножечко.
еду туда, где не знаю, есть ли там домик или укрытие. И все равно иду так, типа, ладно, да у меня куча угля, если что, сейчас прям тут разведем костер. Главное, на волков не напороться. Это туда, да? Да, прям ровно сюда. Надо найти место, где согреться. Надо было там, блин, погреться. Ну, не вздыхай так. Сейчас дойдем, там погреемся. Следующий пункт наш. Остановочка наша следующая. Сейчас быстренько добежим туда и согреешься. Не вздыхай. Астрид. Потерпи чуть-чуть. Мы еще не обморожены. Она, кстати, устает что-то. Тяжело карту тут. Это пугает. Блин, ей холодно, капец. Может, на часик костер или на полчасика разогреть. Да, я думаю, блин, нам что-то, блин, далеко идти. В какую-то гору идем, непонятно зачем. Она такая, ну, я решила туда пойти, ладно. Те дороги, по которым машины ездят. Или что? Подозрительная, короче, торпинка. Если она не умрет от морожения. Риск переохлаждения. Холодно. Чуть-чуть, прям чуть-чуть, потерпи, сейчас. Почти дошли, уже это здоровье убывает. Ну, сейчас. Сейчас мы прям и кость... Прислушиваюсь. Блин, долбаный птицы. Это 100% олень. Сейчас мы остановочку вон там сделаем. Следы, кстати. А чьи? Ну, пофигу. Олени, наверное. Блин, а там нормально не разогреть костер, это не домик, это охотничья точка. Ой, потом соберем, ё-моё. Так, костер. Почему здесь не разогреть? Все, разжечь. Сразу. Хорошо. Это что, камни? А, мы вообще правильно пришли? А, нет, там мы чуть не дошли. Давайте, ладно, согреемся. Волки будут. Готовить нечего. Давайте просто сидеть кушать здесь. Так, перекуп. Блин, все тухлое, все рваное. Давайте сошьем себе пока. Время убьем, так сказать. Пошьем чуть-чуть. Джинсики свои поремонтируем. Нам некуда спешить, как будто бы. Достаточно материалов дальше, чтобы шить 2 часа еще. Так. Тухлого поедим. Все тухлое, ё-моё. Давайте пока нормально поедим. Может, потом встретим, что нормальное. И выбросим это. Ты вообще пила? Почему вода не убыла? Уже сумерки, скоро наступит ночь. Там не застревай. Ё-моё, я... Да ё-моё. Реально хули щит. Не ори. Ожоги. Так. У меня рука на клаве на другие кнопки встала. Да, тихо. Ты чё орёшь-то? Надо носки, кстати, порвать, сделать бинты. Всё, вылечили ожоги. Да блин, так не повезло, но... Да ё-моё, ты нормально... Почему мне пальцы так сбиваются? Поставим, поспим часик, кстати говоря. Надеюсь, там домика нету, а там тут
Но чё он так странно? Кстати, вот эта вот ловушка я так удобно сделала. Если волк хочет зайти к нам и съесть нас, тут он. Что есть? А? Костер. И час будет гореть. Смотрите, давайте еще час поспим. Блин, а стоит ли в ночь идти? Ой, ветер. А костер. Книгу давайте сажу. И палки. И... Как понять, сколько добавится? Сейчас посплю. Я сейчас давайте сломаю этот ящик. Блин, тушится костер. Как взять? А нельзя взять факел? Ее мы сейчас под такую погоду возьмем. Пойдем, да? Ну, пойдем. О, что мы тут ищем, кстати? Вон там, по-моему, труп. Спички как будто плохо работают. Ветер не дает зажечь спичку. А как мне тут ходить-то? Я ничего не понимаю. Корочательно. Окей. Указание на тайник осужденных. Используй это, чтобы... Ага, это просто чтобы... Стрела. Знаете, тут постоим, тут ветер нам не мешает. Окей. А что я зажгла? Где там тайник-то? В этой же пещере, что ли? Ну, отлично. Зачем туда было целую записку оставлять? Кровать. Смотрите, опа, тайник. Да сейчас заключение не вернется сюда. Патрончики. Какой хороший тайник-то! Ух! Так, там что-то на улице какая-то пурга. Предлагаю тут переспать. Ночь провести, так сказать. Так, нет. Как это? Какое нафиг сохранение? Зря на походу придется заключенный. Так. Горючее не надо. Так, рядышком. Я надеюсь, у нас голова не сгорит. Или так рядом спать с костром. Ну, тепло там будет. Блин, чё я опять такая темная? Черт, не вышло. Черт! Давайте зону. У меня труд заканчивается, когда я не могу разжечь костер. Вы что, смеетесь? Давай, разжигай. Давай. Прекрасно. Так, добавить топливо. Вот так. Угля. А что так мало? 5 часов. Так, убери, блин. 5 часов поспим. Поспали? Отлично. Почему так рано встали? Ладно. На все полностью не уставшие. Отлично. Так. Чавкал. Давайте крольчатину, что ли, захавываем. Прекрасно. И газировочку. Нет, попьем. Это прям на крайний случай. И воду. Воду. Все? Сколько там осталось? Час еще. Давайте поспим час. Потому что на улице до сих пор пурга. Ой, как светло, как хорошо. И костерчик.
Я тебя покидаю. Сейчас еще постою, пока карту смотрю. Все? Это дополнительное задание наше закончилось. Черный камень, реально. Убочная линия. Ладно, идем покидать. Идем нам сейчас прямо идти на дорогу. А, вот хорошо, здесь такая. Еще одна тропинка, так сказать. Здесь мы ничего не пропустили. Ну, идем, значит. Ну, вот такая. Ну, что? Такая, ну, нормик погода. Волки, правда, воют. Это, по-моему, для бейсбола, да? Если берем, мы сейчас голые, может, даже просто погрызть получится. Пожарим грибочки. Так, а мне потом направо. Идем более правее. Долбаная лень. Она прям мёртвит, вообще жесть. Ножка с пути сбилась. Мне кажется, что здесь это поближе, эта дорога. Видимо, вот за деревьями будет. А сколько на улице-то? Минус 33 мы вышли. Да ладно, мне столько бревен нет, чтобы их сжечь там в этой пещере. И ждать, когда будет погода получше. А с другой стороны, я ночью вышла. Я уже с Маккензи так избалована стала. Что мне вообще ничего не страшно, видимо. Это подобрать можно? Ломать только не. Где глубокая дорога? Палки подбирать надо. Палки нам нужны, этому это. Мы все уже промерзли. Ё-моё. Очень холодно. Развести огонь. Да посильнее. Куда я свернула? Реально тут за каскад. Чего? Не говорю, что теперь не могу холод. Темно, я понимаю. Сейчас давайте подожгем спичку хотя бы. Спичка вообще не помогает. Брось ее. Давайте с факелом. Куда я пошла реально в ночь? Да я реально с Маккензи избаловалась. Где дорога? Вот она. Без переохлаждения. Да ё-моё. Ну, мороз. Сейчас. Я даже не знаю, куда нам идти. Так, тихо. Сейчас тупо вперед идем. Я не знаю, сдохнуть меня нет. Вообще опасно, опасно. Блин, фонарь ни хрена не видно. Туши его. Он слепит. Идем тупо вперед, бежим вперед, там разберемся уже. Волки где-то слева орут. Просто идем. Куда глаза глядят, так сказать? Можем руку сломать. Да, конечно, по пути. А если я вернусь к ней домой? Вот что бы она мне сказала? Тут вообще такое есть, типа, поворот событий. И мне тупо нужно убегать от нее, чтобы выискивать. И с другой стороны, реально такой, типа, взрослый, самостоятельный человек, у него есть цель. Цель помочь там людям найти эту вот фигню с ее, не знаю, там, что он переносит. Может, вообще оружие. Нормально, не так сильно убывает здоровье. Правда, можем переохладиться. Но это пока в дальнейшем будущем. Так что идем спокойно. И не паримся. Бубочка там подтягивается.
Так дорога, что-то дорога как-то проседает. Сохранение, меня это пугает. Склон крутой, понимаете, вот так вот. Пойдем, сократим путь. Во-первых, во-вторых, мне кажется, по этим тропинкам волки ходят. Что не будем их целью, добычей. Я надеюсь, там никакие побочки мы не пропустим. Ну, реально ходит прям по прямой по дороге. Тут и ветра нету. Хорошо. Главное тут не потеряться. Мне интересно, в сильном метель работает же карта. Так что тут особо не потеряешься же. Можно было бы сделать перевал на часик, но... Что-то я уже запуталась. Туда. Тихо. Так дышишь-то. Идем в какую-то жопе мне. Проще реально было по дороге пройти. Мы сейчас тут тебе растяжение заработаем. У нас повязок, кстати, нету. Волк нападет. А она из-за растяжения не может, например, держать ружье, да? Ручка болит. Не могу держать ружье, ручка болит. Дай мне идем вообще. Да. Наверное, лучше не бежать. Но мне уж... Она замерзла, как бы. Опа. А почему там горит что-то? Пойдемте проверим. Дом какой-то горит. А, мы в него идем. Нормально, там согреемся. Все, бежим. Шахтерский городок. Сейчас. Дайте я вашу машину обокраду сначала, потом зайду в гости. Помимо кто-то есть, ну, не по приколу же, там свет, кстати, горит. Электричество, к слову. Лучше там по мусоркам не шаримся. Так, а сюда не зайти, да? Зайти. Давайте. Так. Штаны нам все нужно, нам все каменненькое. Повязка прекрасно. Прям самая важная вещь в наших прохождениях. Это энергетика. Томатный супец. Еще один ящик. А тут даже отогревается, смотрите. Патрон. Опа. Ну как тут замерз, мой бедолашка ты. Антисептик. Таблетки не буду подбирать. Это нужно. Так, опа. Запись жителя Таранной долины, часть 1. Возможно, это наш единственный шанс выжить здесь. Снова сплотиться и стать общиной. В шахтах больше ничего не добывают. Древесины здесь не хватает. Здесь хватает. А добыть ее легко. Не, ладно. Нам нужна эта работа. Ну ладно. Новая побочка появилась. Местные легенды. Заброшенная пещера. Книга подробно рассказывает о странной пещере. Блин, мы могли туда зайти же сейчас. А это просто книг. Подберем тоже. Следующую странную пещеру. Мы исследуем. Повязка. Тебя смотрели рюкзак? Давай смотрим. Записка. Записка лесного оратора про бункер. Старик скрывается неизвестно где. Но он должен был оставить какое-нибудь снаряжение. В любом случае, другого выхода нет. Перчатки. Так. Ё-моё. А, смотрите, нет, другая пещера. Я надеюсь... А, это не выход. Я почти думала, что это какой-то выход из города. Сейчас сюда зайдем тогда. Ну, я думаю, нам по пути когда-нибудь это будет. Поэтому сейчас спокойно потом осмотрим. Водичка. Кофе не подобрал, сейчас подберем. Зачем нам?
Мы, по-моему, за Маккензи ни разу кофе так и не попили. Ну, тут, блин, с другой стороны, здесь сложное приключение у нас. Более... Да как ты так открываешь? Ты же можешь просто ручку на себя потянуть и все. Зачем ты тут такой миллиметр оставляешь? Ой, как мы тут хорошо, так сказать, затарились, обокрали все. Так. Кофе давайте. Все вроде осмотрели. С этой стороны выходить, ладно. Отогрелся немного, сейчас там в домике еще нагреешься. Блин, может быть, это общественный клуб из листовки? Мне кажется, это общественный клуб убийц и людоедов. Я туда, мне что-то вообще не охота идти. Еще сейчас набираюсь кучу припасов, сейчас мне обокрадут. Тут, наверное, ничего нету. Так холодно. Аж не чувствую ничего. Мы вроде осмотрели. Ворона. Должно быть это общественный клуб. Сейчас здесь общественный клуб не против, что я их обокраду. Ворона как будто на труп намекает, то что там трупные люди, то что там такие себе люди. Оп. Опа. Не знаю зачем. Мы же никогда не воровали эти. Опа, домик еще. Это я схожу, пока у меня никого не ударили чужие дома. Хотя, наверное, зря я хожу, осматриваю. Теперь будет задание типа дом на распутье. Давайте потом зайдем. Наверное, сейчас появится задание типа осмотри, добудь там это все. Пойдемте. Общественный клуб. Да так холодно. Ну, здравствуйте. А фонарики по бокам висят, которые у нас нифига богатые. А внутри зато. Так, я понимаю, вы не бедствуете, поэтому сейчас вас обокраду чуть-чуть. Свечку. Там больные, слышу. Да, ё-моё. Здесь никто не против, что тут осматриваюсь. Тут, наверное, нифига нету. Окей. Патрончики. Это, простите, я подберу, мне нужны. 37 минут, ё-моё. Я напугалась, думала, все, комп взорвался. Возьми. Свет есть снаружи, а внутри вы что, не включаете свет? Зачем вам снаружи? С помощью линз солнечного света можно развести себе костер. Ну давайте. Я думаю, для чего-то другого. Мне в прошлый раз почему-то именно там попалось. Под конец игры, блин, нашли, когда мне давать линзу. Запись жителей Отрадной долины, часть 2. Парнель вышел на дорогу, чтобы проверить ее состояние перед следующей доставкой. И увидел, как те, говорящие с деревьями психи, рыскали у шоссе, ведущего к выходу из долины. Он не узнал, что они там делали. Нам нужно быть бдительными. Окей. Компьютер, да, раскрытие не разбитый. Картина снова без книга. Давайте одну подберем. Окей. Циркушка. Давайте закроем, чтобы холодно не было. Это мы разберем. Это мы разберем. Сундук. Никто не против. Тут кашите вам, наверное, плохо. Я тут у вас эти припасы всякие отберу. Повязочки. Извините, мужчина, я тут так мимо проходил, так сказать. Да ё-моё, мне уже надоело. Давайте просто подождем. Тут свечки, но плохо видно. Мне неприятно в таком освещении находиться. Обыскивать что-то. Поэтому подождем нормально. Котел не нужен, мы без котла нормально готовили всю жизнь. Сверху ящиков тут нету. Знаете, мы, наверное, могли поговорить, нам бы сказали, возьми, что хочешь из нашего дома. А мы здесь просто все воруем.
А тут пусто. Да не открыл. Ой, ай, поцарапалась каким-то образом. Все пусто. Сейчас только ящиков делать декоративных, если они все пустые. Сохранение. Видимо, мы перешумели. Сейчас к нам все же подойдут, спросят за это. Ткань, хорошо, трусы заштопаем. Запись, отлично. 40 минут. Ничего. 40 минут. Да мы еще поковыряемся в ящиках. Кофе оставим, чай, наверное, заберем. Крыловки у вас нет. Пусто. Пусто. А, это не гадко. Там, видимо, вся жратва и находится. Perfect. Мужчина. Ну, что-то отогрелись. Так, прости, я по вам похожу. Туалет. Все приличненько. Местные легенды. Снежный человек! Таинственное существо. Прочесть текст. Никто не знает, как давно среди жителей Атрандалина начали появляться слухи о существовании снежного человека. Но всем известно, что местные байки о таинственных фигурах в лесу с каждым годом становятся все невероятнее. Обожаю снежных человеков, фей, тибетов, как хотите называйте. Так что меня это порадовало. Так, все, мы все, что могли использовать, забрали. И сталочку к стулу нельзя забрать. Ладно, смывайте на здоровье. Так, я тут мимо проходила и услышала. Простите, я по вашей тарелке прошлась. Это я дошумела. О, здравствуйте. Вы с места крушения, как и все остальные? Блин, что я говорю? Все койки заняты, ну, может, пришли погреться у огня. Место крушения? Как вы знаете? Место крушения? Разве вы не помните? Может, последствия шока? Мой самолет разбился, но это было несколько дней назад. Не-не-не, мы разбились вчера, за холмами. Звуки крушения были воистину ужасны. Я смог слышать их даже во время метели. Разве вы не помните? Послушайте, мне жаль. Но вы, должно быть, ошибаетесь. Я пережил катастрофу, но не здесь. Понятно. Прошу, останьтесь с нами, погрейте все огня, пока вы не выяснили, откуда вы пришли. Да, пожалуйста, ваш огонь. Ах, снова читаем. Это, отец. Как дела? Выжившие. Значит, все эти люди, выжившие после крушения? Большинство, да. Как по нам ударила метель, в городе и окрестности было всего с полдюжины людей. За прошлые сутки до нас добрались остальные. Многие пришли с места крушения. А что именно упало? Пассажирский самолет. Но не могу сказать точно. Многие были настолько ослаблены, что едва могли говорить. Если судить по оглушающему грохоту и огромному столбу огня за холмами, там разбилось что-то крупное. Вы уверены, что не помните о крушении самолета? Что это за место? Это старинный общественный клуб в перепуте Томпсона. Мы пришли сюда, когда было ухудшилось 3 или 4 года назад. Погода ухудшилась. Домам стало слишком холодно. Нам показалось, что лучше собраться всех под одной крышей. Вчера, когда мы начали приходить выжившие после крушения. Метель. Как удалось не погода? Как думаете, погода затянется? Вы не местная, не так ли? У тех, кто придумал название Отрадной долины, было хорошее чувство юмора. Здесь самая суровая погода по всем Великом Медведе. Но сейчас хуже, чем обычно. Да. Пару недель назад поднялась очередная буря.
Самое лютое, что я когда-либо видел. Трясло все дороги. Пока на дорогах снег, боюсь, людей застряли. Will someone come to check on the Кто-то town? должен прийти на Clear the помощь, roads so you can get чтобы out? расчистить дороги. Я так не думаю. Но Но теперь, не теперь. придется Придется подождать, пока природа сама уберет за собой. What Но will happen to что же всех этих людей? Сказать, Сказать честно, я я не знаю. У У нас почти не осталось еды. Но Мы можем растопить снег, так у нас хотя бы будет вода. В это время года на смену одной метели обычно приходит другая. Все могло быть по-другому, если бы у нас оставалось электричество. Сейчас мы можем лишь питаться, согреться и накормить этих людей. А затем ждать, что готовит нам Господь. Вы кажетесь растерянной, но выглядите намного лучше остальных. Может быть, вы вам поможете? I'm a doctor. Я врач, я могу осмотреть выживших и попробовать помочь им. Звучит как отличное начало. Когда смотрите их, возвращайтесь и подумаем, как можем помочь. Так. Доктор, зато когда та женщина спросила, ты умеешь лечить? Она такая, типа, я ученая, я там всякие пробирки делаю, не лечу. Тим. Где, ё-моё, спичку давай достанем. Что это за место? О. Я потерялась. Для чего это? Это, дед, лови. Полысни. Так, давайте в следующей серии будем подходить ко всем и пытаться их вылечить. А на этом все. Спасибо, что посмотрели видео. Ставьте лайки, подписывайтесь, чтобы искать новые видео. Подписывайтесь на канал, телеграм, ссылки в описании. Все, всем пока.